Я просто поехал по свалкам, посмотрел, что це было на пыльне, просто реально без нее. А вот 15 километров в сторону Борисполя, вы там такое увидите? там мы слышим запах? Да, ну запах, да, но на это намекается. Вот. И это же реальная проблема, которая сегодня есть. Не просто закрывает глаза вот в счастливом находится производство по переработке мусора. Так я вам скажу, что они настолько далеки от экологии, идея такая, вот собрали мусор, привезли, конвейер линия, там отбирают только то, что имеет для предпринимателя какую-то ценность. Там отобрали 17 фракций, за которые можно получить деньги, они неплохо зарабатывают. А все остальное сжигается, выбрасывается на поля, перегнило на полях, разложилось с крупой, с печеньями, которые мы сейчас покушали, оно попадает в наш организм, в итоге мы здоровы просто быть не можем. И если нам кажется, что Ганна очень далеко, то я хотел бы обратить ваше внимание вот на этот снимочек. 5% территории Украины мы уже с вами потеряли навсегда. Она под мусором. На Украине сегодня накоплено 37 миллиардов тонн мусора. И каждый из нас, каждый из присутствующих в среднем 300 килограмм в год продуцирует мусор. Я для себя как-то решил, что вот давайте на какой-то маленькой-маленькой проблеме сосредоточимся, потому что все объять невозможно просто напросто и вот этой вот проблемкой взяли для себя батареи. Я сейчас предлагаю, если вы не против, вот, э, выйдем, посмотрим, что из себя представляет выставка, посмотрим, как э, организовала э, школа хозяин свой экологический уголочек, вот. а потом вручим вам подарки и чуть подробнее расскажу, каким образом в перспективе предлагаем организовать работу по сбору этих батарей в нашем районе, по Киеву, ну даст Бог по Украине, потому что я еще раз повторю, что Европа начала заниматься сбором этих батарей 30 лет тому назад. Вы не замерзли, нет? Есть, да. Потому что там холодно. Мы оденемся или как? Мы